на улице Харьковской, вернее авария и трагедия, которая случилась по, по улице Харьковской. И мы, как депутатский корпус, не должны без внимания оставить эту ситуацию, так как уже на уровне области она уже рассмотрена, и мы на уровне города тоже должны рассмотреть и дать свою оценку. Учитывая, что наше предприятие занимается организацией движения движения с 2010 года, а также ремонтом дорог, то в принципе как бы меня и поставили основным как бы, докладчиком по данному вопросу. Что, что я хочу сказать. Конечно, любая ситуация, любые выводы, которые в принципе, мы должны сделать и принять какое-то решение, они должны быть прежде всего взвешены. Потому что можно Найти виновных, можно найти крайних. но Если неправильно сделать анализ, то я считаю, что это будет неправильно. Ну, теперь буду непосредственно к той ситуации, которая сложилась. Учитывая, что наше предприятие 2010 года занимается работой по организации движения в городе, то есть это обслуживание световодных объектов. Устройство разметкой, установкой установкой знаков и покраской там кольцевого польного Вот то, в принципе, основные данные наведу я. Я не буду говорить, что делали мои предшественники, но скажу так: из 50 светофорных объектов, которые находились на обслуживании в городе, за до 2010 года только 4 светофорных объекта были светодиодными. То есть, в принципе, основном это старого типа, которые работали в двух фазах и работали в тех режимах, которые позволяли проезд, будем говорить, не позволяли без аварийный проезд. Что сделано, в принципе, с 2010 года нашим предприятием? Я вкратце пройдусь по непосредственному... По, по, ...по замене светофорных объектов. Если взять из 2010 года, то э, в 2010 году а так как он был начинающий формулы, это улица Харьковская, кофе Лужба. Почему именно этот объект взят был во внимание? Потому что аварийность на данном объекте была самая большая. Поэтому мы установили там светофорный объект, светодиодный, сделали новую фазу, практически вывели, развели Таким образом фаза, что проезд транспорта сейчас осуществляется, не пересекая друг друга. Если брать уже 2011 год, то в 2011 году было заменено уже 4 объекта, причем на новейшие светодиодные светофорные объекты. Я, если надо, я буду называть, но я думаю, что э, вы уже, в принципе, знаете. Но для да, спечни я скажу, что четыре – это набережные реки Стрелки Засумская, Ливаневская – Троицкая, Троицкая – Провокзальная, Ливаневская – Шевченко. Ну и так старостающих. В 2012 году, э, например, э, было заменено 18 э, светофорных объектов. Если я брал анализ по всей Украине, ни в одном областном центре не было заменено более двух-трех светофорных объектов, за исключением тех городов, в которых проводились Евро-12. То есть по организации движений и замене светофорных объектов Наш областной центр находился на первом месте. И если взять в целом за три года, сколько было сделано, реконструировано старых светофорных объектов, плюс еще мы установили пять новых светофорных объектов. Это там, где была большая концентрация ДТП, например, на улице Прокурство. улице Кирова э, на Румынской, на Черновилами Тулуров. То есть в принципе э, мы практически вышли на э, почти 50% замены светофорных объектов. Что такое замена светофорного объекта? Это проезд э, проезда транспорта практически в 4 фазы. Это развод э, транспорта, э, где не пересекается э, движение. Ну и третье, что в принципе, я считаю, что одни, одно из основных, это все-таки э, светофорные объекты, которые они устанавливают на данный э, момент, э, они позволяют э, видеть э, светофорный объект э, водителю отчетливо. И плюс еще, э, учитывая, что мы устанавливаем э, светофорные объекты с таблом отчета, то водитель может позволить э, отрегулировать э, свое движение или начало езды и окончание под э, этот табу. Это что касается э, светофорных объектов. Теперь, что касается э, замены э, знаков. Когда наше предприятие приняло э, э, то хозяйство, которое было в сигнале, где-то э, около половиной тысяч, Знаков, знаков было установлено, причем э, из них только пару десятков э, имели светоотражающие пленки. Остальные э, э, знаки были э, изготовлены из старых материалов и э, не отвечали новым э, требованиям с них. То есть э, э, были не светоотражающие. Что мы сделали? Мы брали и меняли практически по направлению. Например, направление Петропавловское, Кирова Аэропорт. Это одно было из первых направлений. Второе улица Харьковская. Третье улица Руменская. В этом году заменили. Ну, улица Руменская, это с учетом Ильинской и Калинина. В этом году заменили Белопольское. Кроме этого, были установлены новые знаки по центральной части города и по проспекту Шевченко. Если в целом анализировать, сколько установлено светофорных знаков, э, сколько установлено новых знаков, то где-то примерно 50% их заменено. Да, многие могут сказать, что очень в плохом состоянии знаки на Кимротке, там, 10 микрорайоне, но охватить тот объем, который, который э, был, и будем говорить, не эксплуатировал в определенное время, э, за три года невозможно. Но все-таки я считаю, что э, тот объем выполненных э, работ по организации движения, он был э, очень значительный. Теперь скажу несколько слов о э, разметке. Если взять, я анализировал работу предыдущего предприятия, сколько они делали разметки в год. Вот э, примерно около трех, двух с половиной тысяч в год не более. Если взять объем э, разметки, которая наносится нашим предприятиям, то Он превышает 10 тысяч квадратных метров, потому что он не полонник, а квадратных метров в зависимости от ширины полосы и, и длины. Вот, за прошлый год было на них нанесено 10,3 километра, за, за прошлый год 10,2 км в этом году уже нанесено 8,9 км. Остались направления курску. ну и э, небольшие по перифериям таким добровольная добровольные э, Барановка, Тополя и так далее, и так далее то есть в принципе мы идем по плану и практически наносим разметку своевременно то есть теперь подводя такие итоги по что касается организации движения я скажу, что в городе сделано за три года очень много я сравнивал э, с другими городами вот, э, скажу, не на то, что э, с большим уважением отношусь э, к Полтаве, э, объем выполненных работ по организации и замене светофорных объектов и знаков у нас он значительно э, выше. Теперь хотелось бы немножко остановиться на безопасности движения в плане э, реконструкции улиц. Э, за последние 3-4 года мы сделали тоже значительный шаг в плане изменения направления движения и перераспределения потоков. Ну, например, Героев Сталинград. Мы сделали реконструкцию островков, что позволило нормально, безопасно вывести данный перекресток из числа аварийных без аварийных. Мы сделали реконструкцию площади по возле ЖД вокзала. Там тоже на сегодняшний день я считаю, что проблем нет, кроме установки для пассажиров. Но высадочные платформы и дорога подъездная, она отвечает требованиям СНИ. Мы сделали изменения... Движение по некоторым улицам, например, сделали односторонними улицы набережной Стрелки и улицу Кузнечную, что тоже позволило значительно уменьшить аварийность на данных участках и увеличить пропускную способность. Итого, подводя итоги того, что я сказал, я хочу сказать, что в плане организации движений в городе было сделано очень много. Но невзирая на это, на это, аварийность в городе, конечно, не уменьшается. Причины, я, конечно, не руководитель ГАИ, и он может это только сказать. Но то, что я был и присутствовал на совещаниях у губернатора. Вот, и то, что э, высказывалось руководителем УВД, э, э, основная причина да. это все-таки отсутствие контроля в связи с тем, что э, сократилось количество работников АИ на дорогах. А цифра звучала там, то ли 65%, то ли... Э, ну, где-то около 70%. Это говорит о том, что что бы мы ни делали в плане организации движения, вот, но пока не будет контроля со стороны э, ГАИ, а для этого необходимо соответствующий персонал э, улучшить, э, э, уменьшить аварийность на дороге, конечно, э, очень э, сложно. Я теперь будем говорить, скажу от себя, недавно был за границей, в частности в Швейцарии, я вам скажу законодательство, которое существует там. Невзирая на то, что состояние дорог что в Швейцарии, в Германии и в Австрии, значительно выше, но... Скоростные режимы в городской черте Германии, например, установлено 50 километров. Теперь, что касается наказания. За превышение скоростного режима в Швейцарии на 6 километров первый штраф составляет не менее 100 евро. За превышение скоростного режима более 20 километров э, изымаются права э, на 3 месяца и штраф более 1000 э, евро второй раз лишаются права по жизни я это говорю не просто так э, я это говорю из-за того что как бы мы и как бы не работала э, гаи если законодательно э, позволяет варьировать, что судим, что э, другим органам, то ли в принципе, или даже, я скажу, что те штрафные санкции, которые установлены на сегодняшний день, вроде бы они и жесткие, но э, по сравнению с другими странами, которые пошли, потому что уже сточить до максимума, навести...